Утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Умывайся, Шишкин лес. Дятел на сосне стучит, зайчик солнечный блестит, солнце шьет его с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Зубок, привет. Здравствуй, здравствуй, Зубок. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Зубок, ты что, какие телезрители? Это же мы. Что с тобой, детка? О, тетушка Матильда. Да-да. Здравствуйте. Ой, а это кто с вами? Это я. Я не вижу, у меня в глазах что-то мутно. Ну это же я. А, Коксик. Ну да, Коксик. Угу. Ой, Итак, у нас в студии гость. Поприветствуем его, поприветствуем. подожди, Зубок, ну как-то гость. Тетушка Матильда, что он говорит? Подозреваю, что наш Зубок вчера вечером слишком долго сидел перед телевизором. Точно! А я-то думаю, что же он так говорит-то, а? Садитесь, скорее, садитесь, тихо вы. Сейчас будут Так. новости, а потом другие новости, потом новости спорта и большой концерт. Ой, кажется, нам нужен доктор. Ой, тетушка Матильда, Ой. вам плохо, да? Вы так не переживайте, ну... Ну, не мне плохо. Доктор нужен Зубку. Так. Алло? Доктор Зеленкин? Здравствуйте, здравствуйте, это я, Матильда Леонардовна. Да. Срочно приезжайте в Шишкин лес. У нас с Зубком явно что-то случилось. Благодарю, до свидания. Ну вот, доктор Зеленкин уже спешит к нам. Ах, ну теперь я точно спокоен. Тебе доктор поможет, это точно. А сейчас прогноз погоды. Зубок, ну зачем тебе прогноз погоды, если ты из дома не выходишь? А зачем выходить? Что там интересного-то, а? Так, дай-ка мне пульт на минуточку. Что, не отдам? Нет, ну дай, пожалуйста. Не отдам? Нет, ну пожалуйста, не дай. отдам. Зеленкина вызывали? Здравствуйте. Здравствуйте, доктор. Спасите нашего Зубка. А что с ним? Да, неизвестная болезнь. Он вчера допоздна смотрел телевизор и теперь вот сидит, не отрываясь. Даже меня не сразу узнал. Здравствуй, Зубочек. Ну, что случилось? О, доктор! Значит, начинается программа о здоровье. Сейчас нам доктор расскажет, как не болеть. Только не очень громко. Ой, видите, доктор, он вас хочет выключить. Нет, он хочет убавить звук. Он меня принимает за телеведущего. Это опасно. Вы его вылечите, доктор? Чтобы вылечить, нужно сначала узнать причину болезни. Так вы говорите, он долго сидел перед телевизором. Ну да, мы с Шуней вчера после мультфильма сразу пошли спать. А вот Зубок... Ой, нет, друзья мои, это виновата я. Забыла выключить телевизор, а Зубок так и продолжал его смотреть. Да ну, тетушка Матильда, разве этот телевизор может быть вред? Представь себе, Коксик, может, особенно если смотреть по телевизору все подряд. Особенно у детей может зрение ослабнуть, голова заболеть. Да, доктор, а это лечится? Конечно, лечится. Вот я вижу, тут есть лекарство. Зубок, Что? держи мячик. Держать? Держи. И что делать? Ой, он забыл, что делают с мячом. О, неужели болезнь зашла так далеко? Зубочек, это не мяч, это лекарство. Ну-ка, брось-ка его Коксику для профилактики. Ну-ка. Вот. Опа! Так, доктор, Ловлю. ловите вы. Опа! Так. Зубок. Ловлю. Поймал, Коксик. Лови. Оп. Так, доктор, опа! Ой, тут места мало. Надо идти на улицу, там сегодня отличная погода. Тетушка Матильда, доктор Зеленкин, пойдемте с нами, а? Ура! Выздоровел, Зубок! Ой, Спасибо, доктор, правда. спасибо. Вы дали Зубку хорошее лекарство. Да, и сейчас
вас я дам очень хороший совет. Побольше бывайте на воздухе и не сидите долго перед телевизором. Не включайте часто телевизор. Не смотрите, дети, все подряд. Это не родителей капризы. Все врачи об этом говорят. Ваши глазки устают, ваши ушки устают. В голове у вас такая мешанина. А в придачу бледный вид, а еще спина болит. Вот такая неприятная картина. Наши глазки устают, Наши ушки устают, в голове у нас такая мешанина. а в придачу бледный вид. А еще спина болит. Вот такая вот печальная картина. Ой, теперь-то я уж точно никогда не буду так долго смотреть телевизор. Тем более все подряд. Ой, что это? Что, доктор? Телефон. Телефон. Да? Алло, Зеленкин слушает. Что? Ну, вот, срочный вызов. Выезжаю. Ну, малыши, мне пора прощаться. До свидания. До свидания, ребята. До встречи. До новых встреч, друзья. Будьте здоровы, мальчики и девочки. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит.